Всем привет, с вами я, Нерки, это Грани, Чаптер 1. Вы меня просили пройти на призраке, ну ладно, только есть одно но. Так как на призраке проходить, ну, очень легко и при этом скучно, сделаем так. Вы меня еще просили пройти через машину, так как я постоянно прохожу через дверь. Поэтому сделаем так. Сейчас я пройду через машину, чем буду играть и на призраке, и при этом будет скучно. Если вам этот ролик понравится, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Вам не сложно, а мне приятно. Приятного просмотра. Ну что ж, нажимаем play, будем играть и на изи, и с темным режимом. Так как я с кошмарным режимом уже играл, а с темным режимом я вообще не играю. Ну, пожелайте мне удачи, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вам не сложно мне приятно. Приятного просмотра. День первый. Я надеюсь, мне еще раз попадется катка 55. Почему? Потому что там можно легко пройти и через дверь, и через машину. Но сейчас и посмотрим. Так. Какая мне катка выпала? Надеюсь, 55. Ну, не катка 55, но... Ладно, давайте попробуем тогда пройти так. Без катки 55. Бля, я нихуя не вижу. У меня еще С... Ц... Как это хуйня называть? У меня, короче, яркий, ну, типа... Цвет, ну, короче, я не помню, как эта хуйня называется. Бля, он нашел подвале, чешо, шо, блядь? А, блядь, нахуя я скину эту хуйню, если мне не надо на дверь? Блядь, вот это начало катки, я что-то затупил. Блядь, бабка, да хватит, ну, сука, я затупил, блядь. День первый. Блядь, я начал всякую хуйню говорить, и, блядь, я запутался, нахуй, блядь. У меня, короче, свет в телефоне, блядь, дуже низкий, блядь. Надо, сука, поправить, хоть, блядь, на... Хоть на середину. Во, блядь, вот так лучше, нахуй. То я, блядь, свет в телефоне, нахуй, выключил, блядь, и играю, нахуй. О, катка 55. Повезло, повезло. Ох ты сука. бля, да что за хуйня? бля, пиздец. День два. А кто знал, что она, блядь, там появится нахуй? Блядь, вс ⁇ них, блядь, стоп. с них, блядь. Видео началось, я что-то сосать начал. Давайте нахуй уже по-нормальному зираем эту ёбаную катку, блядь. Реально, блядь. Это самая счастливая катка в мире, нахуй. Иди нахуй. Чего она два раза там появилась, блядь? Сука. Где она, блядь? Я ей даже не... Ага. Тут у нас вид машины. Так, тут книжка. Сука, я столько испугался. Так давайте чаще гана заберем. Опа. Где бабка? Ага, вижу. Иди нахуй, бабуся. Мне не зараз, блядь, не душу только нахуй. Мне надо выиграть и катку. Не, катка 55 это самое лучшая, да она, блять, вообще у меня? его простой. Мне, сука, ей не надо видеть блядь. Ага. Почему она именно тем походу решила пойти, блядь? Ну, нам повезло, что выпала катка 55, потому что тут великий спан поинт на машину и на дверь. То есть можно сразу и через машину сгибаться, и через дверь, нахуй. Давай, 10 сюда по блядь. Я его забавил, че шо, блядь? Я его забавил. Ну, зараз мы быстренько выиграем. Хуяк. Ага, вижу. Я не буду говорити по українськи бачу, бо буду сосати хуй собачу. Так, <клес> так давайте пока що вниз кинем. Все, так. що можу. Ага, вона вже мене видить. А чого я предмети брати не можу, сука? Вы заебалы. Мне что тут, блядь, круги ты, блядь? Окей, давай, блядь, мне не сложно нахуй. Давай, блядь. Давай, блядь. Мне ебать не сложно. Мне и так их прикидывать и надо, блять. окей, okay, пошла этим путем, давай этим. Давай. Самое сложное это сука, ключ, блять. Ты меня не видишь, блять, бабусь? Я тут, блядь, стою. На меня так не... Да ну нахуй, ты меня не... Да ну нахуй, ты меня издалека палыш, а в упор, блядь, заплыть не можешь. Чего там, невидимая стена, блять, чё она? А хули ты во, блядь? Что происходит? Что на подвал да, блядь? Так. А, кстати, блядь, что я туплю? Давай ты, блядь, дробаш нахуй собирать. Что я, блядь, туплю? Давайте, дробаш соберем, блядь. Все, блядь. Это надо, блядь. Ч я, блядь, куплю? Давай ты рубашку соберем, блядь. Так, положи пока что здесь, бы мне еще свечку забрать надо. Блять, я долбоёб, чё я сразу не начал дробаш собрать. Вот я дебил, вот я дебил, просто я дебил. Я настолько дебил, что я дебил, просто пиздец. Я миг сра... ми сразу... Что за было, Я мих сразу дробаш брат, дивиться. Я зараз маю дробаш, дивись. Раз. Тут у нас лежит еще. Два. И вот тут уже третья. Ребята, если вам выпала катка 55, собирайте сразу ружье и убивайте бабку. Вам, блядь, знаете, сколько преимущества это даст? Иди сюда. Иди нахуй отсюда. Хотя, блядь, давайте... Да, сука. Еще в анжелинный подвал пойдем. Блядь, разлеглась, а ты нахуй тут на порозе, блядь. Дай пройти. Раз, нас в желанный подвал. Будто там подвалки. Что нам и надо, кстати. Раз. Ниху... Нихуя себе упала, блядь, банк, видите, как она упала. Охуеть, да? Так, это мы делаем, значит, вот так. Берем книжку Анджелы. Ну и слендерины, наверное. Кстати, вы мене питали коли буде катка з Анжелою, Ой с лендериной. <laughs> Игра. Аккумулятор, кстати. що він тут я иди нахуй, блядь, коробки ебани. <laughs> Їх, вообще коробки надо вбрати, из вони не мешает. Короче, Angela... Анджела... Ой, слендерина буде. Слендерина буде. Та сука. Возьми. Заебал. Бабка за вас, блядь, нахуй. Мне еще, блядь, надо куча дел зарубать, блядь. Дай, бери. Мне за сейчас еще надо в тот подвал спуститься. Ну или птичку ёбнуть. Но уже мне пригодится, типа блять, крый. Так, кстати, что птичка пульт, наверное, да, пульт. А тут а молоток, да? А нет, палка и капкан. Но тогда не будем тратить патрон, палка мне нахуй не надо, а у капкан с этими Мих, кстати, пригодится. Я бы кинул его по дому, доход грень. и. Может и заморозилась, но у меня уже, так что она мне не она... Так, Анжела, ты уже ключ выплюнула? Да. Тогда давай, эээ, перекод. Хуя. На нахуй. Сейчас бы узнать, блядь, где Гренни, блядь, бо я не знал вообще, где она. Так. Берем ключ. Если у нас тут заспавнится, я ваху и буду просто, блядь. Опа! Вот и все. Так, что у нас здесь? Шестеренка, как всегда. О, блядь. Так. Ну, иди. Трас быстренько. на наебаем. Кстати, я не, не побачу, куда он убежит. Блять! Ебать! Ух ты ж, блять! Я думал, вон надо лифта побежала. Ух ты ж, блять, Дэн блять... А -а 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 -а, блядь У меня же голова разбилась, ебаный рот, блять, вот подвал, Анжелы, это уже, блять, кошмар, нахуй я блять не буду не чути, не бачити її, блять. Где бабка? Ага, вижу. Уебуем ее сразу. Нихуя. Э... Е... Че? Помогите! Сейчас, сейчас. Помогите, папочка уебалась! Ох, блядь, нихуя себе! <свист> ну, бабушка, ты и дурна, блядь. А ты я, кстати, не знаю за Анджела, я это, кстати, минус. Бо я могу, блядь, на ней нахуй напротать Сука, нахуй я цей дарк мод нахуй выбрал. Пиздец. Це пиздец, Це я тебе нахуй отвечаю, это полный пиздец, нахуй. Я не вижу, не знал, где она, блядь. Блять нихуя, я людьми нахуй ну а Дэн Джела, блять, я не вижу, не слышу, блядь. Ну, это вас на силы, за и зато я без звука игра. Кстати, можем уже и прийти на сюда, типа. И как там цифра, блядь? Ну давайте два попробуем. Чё, дэн? Давайте два. Блять! Вот это вс-таки надо было, блин. Блять! Сука, то я зараз проебу нахуй я, кстати, ещ и клюшит машины не находил. В том нахуй прикол? Я даже ключ клюшит машины не, не находил. Понимаете? Я ключ от машины не находил вообще, блядь. Вообще нахуй. Ладно, давайте соберем машину, дабы потом не собрать. Четвертый день, ебаный рот. Четвертый день был это. За что такое а, суча? Мне ключ от машины нужен, сука. Дэвин, блядь, я не помню. А, мне нужен сейф-ки, я понял, я понял, все, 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 все. Все, я понял. Я понял, я все понял. Сейчас, сейчас подождите. Опа. Короче, нам надо кусачки. Нам надо кусачки. Тихо, тихо, тихо. Папа. тихо, тихо. Ты не должна меня заплатить, а бы мне сейчас на чердак нахуй надо идти. Короче, нам надо кусачки и киноху, блять, я не в комнату зашел. Блять. Короче, мне надо кусачки. Сделаем. Сделаем так, смотрите. Оп. Да, блять! Сука! Чему, блять, Чему? Реально, блядь! ЧЁБ твою мать! Мать ебал Я, сука, я не понимаю, блядь! Ты нахуй! Я, блять, не понимаю, нахуй! Вот вот рыл, блять, не понимаю, нахуй! Я за вас проебу! Что за неудача катка, блядь? Это же моя будто изи катка, блядь. Почему, блядь, она такая неудачна, блядь? Давай, блядь, уже разъебай, блядь, я за кусачками пишу, блядь. Блять, это настолько неудачная катка, что я ваху и просто, блять. Шерил ваху просто. Давай иди сюда, блядь, бабка. Бабка ягодка опять, бабка ягодка опять, бабка бабка ягодка опять. Бабка-ягодка опять, бабка-ягодка опять. Быстрее бы, она уже тут, блядь. Опа, все, все, блядь. Ой, блядь, отца я уже сразу был. Я не успею, блядь. А, не, успею, блядь. Я думал, у меня уже кол двери, блядь. Тогда не паримся, блядь. Я думал, нас уже около двери, блядь. Когда я зашел в клетку. Тогда нахуй не паримся. Тогда, блядь, не паримся. Тогда мне надо тихо в подвал Анжелы. В том и проблема, блядь. вы понимаете, если меня сейчас сначала ебашит, короче, я прибыл, да. А я этого НЕ хочу. Вот реально, я не хочу проигрывать, блядь. Я реально не хочу проигрывать, блядь. Мне эти луки надо, она пришла в подвал. Кстати, те, кто пишет, что в Грене уже вышла обнова, какая-то там, то идите нахуй, она не вышла, блядь. Если выйдет, то я прошу об этом узнал. Так что можете идти нахуй. Мне завтра подлуки нужен. Подлуки, блядь, просто. Если я завтра ебу, помните меня молодым. Ага, сука, я так и думал, что у нас за мной бежит, блядь. Не зря я, блядь, за сделал, блядь. А подуки, да? Там молоток то, что мне нахуй не нужен. Где она, блядь? Ага. Выйду. Дам за ней. А, так и да нахуй тогда, блядь. Не будем судьбу использовать, блядь. Блять, пятый день я ебал. Пиздец, блять, нахуй. О, заебись. Я раз, блять, и капкан активировал, блять. А вот нас бензин, кстати, опасно заливать. Не, стоп. Бензин зараз опасно заливать, а не может пройти. Знаете, я сразу сделаю. Давайте сделаем так. Оп, и закроем и спрячемся. Назад, да? Мы и закроем и спарим. Вот, типа так. Типа такая тактика. Вот она пришла. Вот она зашла. Вот мы закрываем и парим. Вс. Вс. А, блядь, там же бензин. Шо ты, бабка? Лучше дойду бо, блядь, он аж дверь выебать может. Пока давайте ключ используем. Ловила мою дверь. А, нет. На две минуты ходили. Короче, блядь, бабка. Чё, бабка? Нормально банька, парилка, ёб, горилка, водка, пивас, полный расколбас. Ну что ж, ребята, вот так вы и прошли гренни. Поставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ладно, не сложно, а мне приятно. Так. Прям просто С и съебуем отсюда, нахуй. Вс. Вс, ребята, на конец. А, стоп, я долбоб, что я рублю, блядь. Кстати, а давайте проверим, что будет, если я въебу свой блядь. Будет на этот такой смысл, блядь. А, ніякого смисла не буде, то есть, ми не пробьем ворота, да? Надо відкрити спеціально ворота, а потом уже їбашити її об стіну. Кстати, блять, це ж бетон, нахуй, як ти машины бетон проломав такий аж. Ну що ж, ребята, от ми і пройшли. З трудом, дуже великим з трудом. А на этом я уже буду заканчивать. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вам не сложно, а мне приятно. Всем пока. Ну, я не ожидал, что настолько будет подная катка. Ну, я не против, потому что, ну, я бы очень легко прошел ее. Поэтому я и хотел трошки, ну, повое, вот и решил, чтобы был трошки потяжелее. Всем до свидания и всем пока.